Ремонтные работы в ЦРБ Богдановича идут с опережением графика. Председатель законодательного собрания Людмила Бабушкина и министр здравоохранения Свердловской области Андрей Цветков проверили ход ремонтных работ в Центральной районной больнице Богдановича. На 2020 год в бюджете Свердловской области для ремонта выделено 25 миллионов рублей. Еще 27 миллионов запланировано на оснащение больницы. Губернатор региона Евгений Куйвышев поручил выделить дополнительно 20 миллионов рублей на решение проблемных вопросов состояния помещений больницы. Ремонт реанимационного отделения и приемного покоя начался в декабре 2019 года. За 2 месяца выполнен большой объем работ. Строители идут с опережением графика. В соответствии с проектом выполнена планировка всего первого этажа. Заменены оконные блоки, электропроводка, идет монтаж вентиляции, начаты отделочные работы. Мы считаем, что тот положительный тренд, который есть по приведению в надлежащее состояние помещений хирургического корпуса, все знают, что 4-й этаж полностью отремонтирован. Сейчас идут ремонтные работы. Мы их проконтролировали с Людмилой Валентиновной. Она была, кстати, инициатором того, чтобы там сделать ремонт. Это реанимация, это приемный покой, это пандус, который должен обеспечивать хороший подъезд автомобилей скорой помощи. Вот. Ну и я считаю, что мы должны закончить этот корпус полностью ремонтировать. Я думаю, что мы сейчас займемся еще и инфекционным корпусом, потому что действительно он необходим для города. И часть вопросов там по утеплению были решены. Там, конечно, надо делать хороший ремонт. И мы будем готовить также документацию, будем очередями ремонтировать. Сначала 1-й этаж, потом 2-й. Ну, вот в этом году будем документацию готовить на 1-й этаж. И надеюсь, что начнем ремонтные работы и там. Андрей Цветков дал поручение подготовить проектно-сметную документацию для ремонта хирургического и гинекологического отделений. По мнению министра, в течение 1,5 лет хирургический корпус будет отремонтирован полностью. Здесь будут комфортные условия для лечения пациентов и для работы врачей и медицинского персонала. Мы регулярно приезжаем с министром для того, чтобы посмотреть этапы работы, которые проводятся в больнице. И сегодня мы видим, что ремонт двигается. Обратили внимание на некоторые недоработки, которые строители, но это мелочи, они, конечно, поправят все это и обсудили вопросы дальнейшего развития больницы. Председатель законодательного собрания отметила, что к ней поступают обращения граждан в связи с тем, что в Богдановичской центральной районной больнице не хватает врачей, в частности узких специалистов. В ходе совещания с министром здравоохранения обсуждался вопрос направления на переобучение медицинских сестер, которые смогут получить фельдшерское образование. Речь также шла о привлечении выпускников Уральского медицинского университета, которые обучаются по губернаторскому набору. Об этом заявил и президент в своем послании. Сегодня на это обращает внимание губернатор. Сегодня увеличено целевое обучение на направлении здравоохранения в университете медицинском. Главврач Елена Александровна занимается сегодня вопросами привлечения медицинских кадров. И уже несколько врачей сюда приезжают, ну и на целевом обучении в университете обучаются. Ситуация будет поправляться медленно, но будет поправляться. Эта ситуация, конечно, проблема не только в Богдановичском городском округе.